вами снова я, Алена. Если вы вообще еще, конечно, не забыли, кто я такая, потому что я сама чуть не забыла. И мы сейчас на вокзале. Мы сейчас едем на Черное море, в Адлер. Ну, Адлер, Сочи. Так, что эти чемоданы я подумал? Подожди, сейчас все найдем. Все, можно сходить? Пока! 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 Пока, пап! Папа, беги! По сценарию! Папа, беги! Папа, беги! Не ори ты! Семейка сумасшедших прям. Папа, беги. Куда папа бежать должен? Ой, вон он, я его вижу. Не трогай. Ну, короче, все, мы уже... Ой, сейчас. Мы уже едем. Все, мы проводили папу. Едем. Там на море. Да. Куда мы едем? На море. А куда именно? Ну, на Волгу. На какую Волгу? Сюда, смотри, как тут удобно. В Адлер едем. В Адлер. В Сочи. В Сочи, Адлер. Смотри, в окошко удобно смотреть. Вот тут держаться. Вот так вот там. Смотри, мальчик маленький стоит. Ткнулась теперь. Ой, ой, приветики. Кто там был? Видно все от Сочи. Это такой длинный. Ага. И еще такой быстрый. О, мы тоже едем. Я тоже едем. Ой, я сейчас у нас будет резкий поворот. Не знаю. Так, значит, туалеты пока закрыты, есть вот санитарная зона, примерно до Волгограда откроют. Значит, продажа имеется случайно, сладкая сувенирная продукция. Если что-то пожелаете, можете к нам обращаться. Если будут вопросы, обращайтесь в дежурную управу. Хорошо? Сейчас принесу вам 3 кофе. Юнь, скоро мы будем конфетки кушать. Прямо здесь. Ой, да. Для меня тоже. Я подписчик. Почему будущий? Он уже... У меня будет много подписчиков, я тебя пропиарю. Эй, Как брата бесплатно. дайте мне подписку. Да он уже скоро тебя будет пиарить. Какая проводилка хорошая. Ага. Бывают такие какие грубые. Да, Лён. Все, попьем? Да, теперь я хочу наверх. Нет, пока нельзя Я наверх. Еще белье не принесли. Я посидеть. Не надо? Мы будем... Нет, я не так сидела. Что мы будем целый день ходить? Когда еще видео, и вот, да, вот так. Прям целый день. Можно просто зафиксировать. Лень, хватит снимать. Ладно. Все, камера поставлена, Гриш. Я убегаю. Убежал. Так, камера сделана. Гриша, камера смотрит. Так, смотрим. Камера. Ага. Все нормально, камера делает. Отойди. Гриш, пойдем с тобой пройдемся по Там вагончикам. далеко нельзя. Только вот 2 купе и все, и назад. Туда нельзя ходить вам, детям одним. Со мной только. Я большой. Куда боссы ты ходишь? Друзья, тут боссы не ходить.
Купе там, да. Будет ездить поворот. Я за тебя. Что вы Если ты берешь, тебе там сразу приезжает. Смотри, в кого ты. Вот здесь у нас такой вид. Давай тебе рука, вот это. Нет, Ну, я первый. когда это оружие. Ой, ой, это здесь комната скрыла. Так. Да сними ты свой чемодан пока. Не могу. Или Целескова. Ну что, давайте засечем, сколько до Ты пляжа. меня как я снимаю. Давай, фоткай ее. Ой. А где тут фотка-то? Я забыла что-то. А, все, пошлите. Так, сколько тут сейчас время? 18 минут. А пляж на какой стороне? Ну, вроде же нас отсюда привезли. Или Ну, куда? тут нас по круговой вот так вот везли, да? А давай мы тут пройдем сначала. Нам вообще столовую еще надо найти. Мама, Вот сюда, в этот проулок, по-моему. О, смотри, как красиво. Какие ворота. Срочная продажа. А, машины не ставить. Леня, а что ты опять мокрый такой, скажи? От жары. Ой-ой-ой. Я здесь. не-не. Так, а это какая улица? Промахнул. Какая тут улица? Что, сюда пойдем? Тише, вы тут не бегаете, потому что тут машины ходят. Сдаются комнаты Гоголя. Видишь, ребенок Гоголя. Можно просто пойти на все подряд улицы. Смотри, где эти объявления. Да, можно. Вышел с поезда, взял чемодан, залез сюда и стучишься ко всем. Есть свободные места. Мама. Гриша, машина. Машина. Ты молодец, так сделал. Сдаются комнаты. Видишь, везде сдаются комнаты. Где у нас тут? Что? Это пальма. Не знаю, банановая, по-моему. Так, нам бы столовку найти. Да что-то она закрыта.
Она закрыта. А, да? С 7. Сейчас я поснимаю, и потом дам. Сейчас. Покажите, что там у вас. Это двумя мячиками. Покажи, подожди, я на камеру засниму, что это за мячики у вас. Вот сейчас. Брата забирает. Гоу! Сегодня уже 21 число. Сегодня в 5 утра мы уже приехали. Очень сильно устали с дороги. Мы сняли комнату, отдохнули после дороги. Я сегодня почти всю ночь не спала, потому что я наблюдала за всякими станциями, там Туапсе, Лазаревская, всякие такие штуки, и я за ними всеми наблюдала. Вот, поэтому я сегодня не очень выспалась, но ничего страшного, в обед мы очень круто отдохнули, и сейчас мы пришли в развлекательный городок, как сказать. Короче, здесь всякие аттракционы, фонтаны. Сразу после того, как мы приехали, мы сходили на пляж Огонек. У нас прямо здесь рядышком аэропорт Адлера, сочинский аэропорт, и у нас здесь все время взлетают самолеты. Это очень классно на самом деле. Я тоже ставлю видео, как взлетают самолеты. Это прям круто. Давай, какой крокодил. Молодец какой.
Леня как профессионал руками берет. Криша уже не помещается. О, Леня сколько. Походку надо. Ой-го. Стой. Повыше подними. Улыбнись и посмотри сюда. Давай. Супер. Умница. Уже всех рыб выловили. Ну ничего, Уже скоро не будет ничего. Проходите 3 ряда снизу, выбираем 3. Давай. 3 ряда снизу. вот 3. Ряд снизу, вот, то есть смотрите. Первый ряд, второй ряд и вон третий ряд. Так, ну не знаю. Нормально. Я бы взял автомат. Ну, не надо. Нет, стойте. Первый ряд, второй ряд и вон там третий ряд. А это? А вот эти не А это нет? Пазлы всякие. Надо спросить, я не поняла. Ну сейчас она подойдет, смотрите пока. Так, ну и что, а вы тут вон меч есть, меч. Давай. Мне нужен. Вот если Смотри, вон это, плавательный надувной. плавать, да, ну им надо, это больше нам надо. Они же себе вот какой-нибудь меч захотят. Вот тоже третий ряд, да. Вот, смотрите, вон тут вот. Вот это. Вон тут. Ну нет. Я вот хочу. Вон есть стрелять этот водный пистолет. Че, выбрал? Наконец-то. Приходите в тир пострелять, рядом тир, для детей. Ага, спасибо. Мам. Да уж, это точно. Смотри, ну такая же штука. Что, понравилось? Ух ты, такой набор. Да это вообще 200 рублей стоит, наверное. Давай. Даже вот я за вас рада.